Давайте послушаем, что говорили после игры участники этого матча. Дарья, можно? пожалуйста. Я знаю, что вау, очень приятно. Давай. Почему приятно? Давай. Что по игре скажет? Не заслужили трещка. Награлся свою игру. Поздравляю команды с победой. Очень агрессивная игра была с их стороны. И... Это еще раз показатель, что на Украине играет в футбол, что нет таких историй, что типа сдача, не сдача. Я считаю, что сегодня это победа э... нам даст топ, поэтому после Лиги чемпионов нам всегда претензии притяжение чемпионату Украины. Но мы должны знать, и... без чемпионата Украины мы не можем попасть в Лигу чемпионов. Поэтому... Я как капитан, есть у меня ответственность, беру. На себе, конечно, неприятное поражение. Сегодня большой день за наш клуб, за нашего президента. К сожалению, спортивный, но это жизнь, тяжелая ситуация. У нас все впереди, поэтому надо сделать выводы и поехать дальше. Дарья, вы устали от разговоров, что Шахтер Заря столько матчей не может выиграть? Ну, это мы не говорим, это телевизия говорит и, и журналисты. Поэтому еще раз пока, это показатель сегодня, что все думали, я считаю, что за людей думали, что сегодня легкая игра будет. Оказалось, что мы сегодня потребовали очень важно три очка. Нам тяжело играть, нам каждая игра получается играть на выезде. Вот поэтому у нас тяжелая ситуация, у нас нет своего стадиона. И Нити наши болельщиков. И поэтому... Но это не, это не алиби. Нам тяжело, но все равно шахтер, такие уровни футболисты надо вести.